Друзья, всем привет! Совсем небольшое видео. Подписчик задал мне вопрос по поводу недавно сделанной мной распаковочки на спрей для цитрусовых. Выглядит это все дело вот таким образом. Спрей, который погружается, то есть мы отрезаем от лимона верхушку, внутрь мы помещаем вот этот вот спрейчик. Да? Что нужно сказать? В принципе, работает достаточно эффективно. Понятно, что этот спрей, он не может собрать действительно всю влагу из лимона. Вот, но что-то вот наподобие вот такого вот в результате использования. То есть это вот у меня уже истреленный, так скажем, лимон. Мне очень понравилось именно вариант использования этого для лечения. Как вы знаете, лимон достаточно хорошо помогает бороться с бактериями в горле в зараженном. Если вы кашляете, вас мучает кашель, можно периодически орошать горло. Вот такое использование очень удобно. Понятно, что можно и блюда различные орошать. Теперь давайте посмотрим, как это устройство устроено. Как бы изначально оно выглядит вот таким образом. То есть вот эта часть, собственно говоря, и есть основная движущая. Но на самом деле оно у нас, это устройство, разбирается. Разбирается оно на две части. И мы видим, что оно устроено из более-менее привычной части, которую мы можем наблюдать в различных аэрозолях, спреях и прочих, даже вот для мытья стекол. А вторая часть — это всего-навсего сборщик лимонного сока, то есть это часть, которая вкручивается. Здесь есть прорези, которые позволяют жидкости проникнуть внутрь и, собственно говоря, оказаться в поле вот этой вот трубочки, после чего жидкость засасывается и распыляется. И попутно эта сеточка не дает мякоти лимона попасть внутрь или там любого другого цитруса. Эта часть, она извлекает жидкость из цитрусового, эта часть забирает и распыляет. Таким вот образом. Давайте соберем обратно все. Для чего вот эта вот разборка, она действительно будет требоваться, потому что, тем не менее, периодически происходит засорение трубочки вот этой вот, потому что все-таки попадает какая-то частичка и не может засорить эту внутренность. У меня, в принципе, после израсходования первого лимона мне пришлось, собственно говоря, выполнять как раз таки такую чистку. Так, а теперь давайте попробуем распылить лимонный сок вот на эту нашу тестовую бумажку. Какой здесь есть момент? Срезать нужно с лимона достаточно маленькую частичку. Если вы срежете очень много, вот как я сделал в первый раз, то сок начнет выливаться через край. Нам это не нужно. Нам нужно, чтобы сок оставался внутри и засасывался через трубочку. Давайте. По-моему, у меня все готово. Я вставил. Итак, распыляем на нашу тестовую бумажку. Так, поехали. Вот. Вот вы можете наблюдать, если сейчас фокус соберется, можете наблюдать распыленный сок. Распыляется небольшим объемом. С одной стороны, это плохо. Хотелось бы, чтобы сока было больше. С другой стороны, если мы применяем это средство как средство для лечения больного горла, оказался очень положительный эффект. У меня даже ребенок сам приноровился, ему очень нравится пользоваться таким спреем. Он прибегает, делает несколько пшиков себе в рот. Вот у него сейчас как раз немножко побаливает горло, и мы практически вылечили горло таким образом. Подбегал, наверное, раз 5 за день, играючи предлагал, соответственно, вокруг всем кому-нибудь еще брызнуть, вам себе брызгал, и еще говорил, как вкусно. Но на самом деле, когда большой объем сока, естественно, ребенка очень сложно заставить такой объем большой сока выпить, а вот именно такие пшики небольшие, они как раз таки очень хорошо и позитивно им воспринимаются.
Вот я обнаружил такой положительный эффект. Ну вот, я надеюсь, я ответил на вопрос, заданный мне подписчикам, как происходит распыление. Попутно показал, как это устройство устроено внутри и какие моменты, касающиеся использования, могут возникнуть. Все, не забывайте ставить лайки, делать репосты видео, подписываться на канал, писать грозные комментарии. Всем счастливо, пока!